две отвертки, обе с храповым механизмом. Кто-то скажет, нельзя их напрямую сравнивать, они все-таки разные. Ну, в чем-то они разные, но в чем-то они очень схожи. И там есть у нас в комплекте удлинитель, и там у нас есть набор бит. И та отвертка у нас имеет храповый механизм, ну, либо реверсивный, так скажем, элемент. Многие называют такие отвертки реверсивные. Но от Xiaomi у нас отвертка идет, ну, можно сказать, что упаковка, она является и местом хранения данной отвертки. То есть, хранить вы будете вот в этом вот отсеке. А вот эта отвертка, опять же, на название не смотрите, потому что точно в таком же кейсе есть точно такая же отвертка под другими названиями. Это у нас первое название, есть еще два названия. Абсолютно ничем эти отвертки у нас не отличаются. И еще один момент. Этот набор производится, либо произвелся 15 лет назад, то есть я эти наборы встречал в магазине еще в 2007 году. Сейчас 2022 год, и эти наборы до сих пор продаются. Не знаю, либо это до сих пор идет производство этих наборов реверсивных храповых отверток, либо это все еще с 2007 года тянется. Их много наделали в Китае и сейчас просто распродают. Не знаю. Но вот эта вот отвертка от фирмы Xiaomi, она у нас в продаже где-то, наверное, может быть, 1,5-2 года. Производит ее компания Xiaomi, естественно, в Китае. До этой отвертки, эту отвертку можно было, похожую отвертку можно было тоже купить под маркой Xiaomi, но с немецкой компанией Wicha. То есть, они вместе делали эту отвертку. То есть, предыстория у фирмы Wicha была реверсивная отвертка в их фирменных цветах, по-моему, красненькая. И там был храповый механизм. Компания Xiaomi увидела эту отвертку, и они как-то там, не знаю, купили, может быть, патент на ее производство, либо вместе как-то делали. И появилась точно такая же отвертка, только у нее была ручка немножко другая, такая более дутая, более круглая. Но копия Wicha, только уже в черном цвете. И вот эта отвертка, она и продавалась под маркой Xiaomi-Wicha. У ней тоже был отсек для бит, только они там немножко по-другому располагались. Та отвертка продавалась на Алиэкспрессе где-то 1,5 тоже года, потом она пропала. Ну, сейчас она еще где-то из остатков, видимо, есть, но ее уже очень мало. И на ее место пришла уже вот эта вот отвертка. Эта отвертка полностью компании Xiaomi, без немецких сотрудников. Но вот этот вот храповый механизм, удлинитель и форма самих бит точно такая же, как на той гибридной отвертке Xiaomi-Wicha. Но опять же, к ручке можно придираться. Кто-то говорит, что старая ручка была лучше, кто-то говорит, что эта ручка лучше. Ну, я считаю, что в целом, что эта ручка, никакой проблемы нет ее в руке держать. Здесь у нас она, естественно, пластиковая и покрыта каким-то софт-тач покрытием. Эта часть у нас металлическая. И вот давайте начнем наше сравнение. Вот эту вот отвертку я приобретал за где-то в районе 1200 рублей. Вот этот набор тоже в районе 1000 рублей. Там чуть больше 1000 рублей. Что лучше купить? Любители Xiaomi, любители всего нового, прогрессивного, естественно, скажут, да, конечно, берите Xiaomi. Это все-таки что-то модное, что-то крутое. Вы понимаете, господа, когда вы покупаете какой-то инструмент, тут не нужно обращать внимание на то, что у вас телевизор Xiaomi, пылесос Xiaomi, смартфон Xiaomi. Не нужно бежать за известным брендом, а тут нужно все-таки покупать то, что вам нужно для ваших целей. И то, что будет вам удобно в руке лежать. Эта вот отвертка у нас не имеет, как я уже сказал, никакого кейса. То есть, вместо кейса будете использовать коробочку, в которой она лежала. И переносить вы ее будете вот так. Отдельно у вас идет отвертка, отдельно идет у вас вот этот удлинитель. Но теоретически можно носить эту отвертку и без удлинителя. Открываем отсек. Достаем нашу двухстороннюю биту. Вставляете и начинаете уже ей работать. Если вам нужно как удлинитель что-то, то, конечно, вам придется брать с собой и вот этот вот удлинитель. Вставили. И продолжаете работать. Поэтому вы должны понимать. Либо берете саму отвертку с набором бит, либо
к ней еще плюсом берете вот этот удлинитель. Удлинитель, естественно, может потеряться, если вы куда-то там поехали с этой отверткой. Но в целом, как я уже сказал, что можно использовать эту отвертку и без вот этого удлинителя. Она, в принципе, как самостоятельная, без удлинения, тоже будет нормально, функционально работать. С этой отверткой мы определились. Вещь хорошая, тяжеленькая, крепкая, в руке лежит хорошо. Набор хоть и не полный. То есть на звездочках нету отверстия для откручивания современных винтиков, болтиков, саморезиков. Но в целом набор довольно такой хороший. 16 разных у нас насадочек. Переходим к набору, который у нас идет как не отвертка отдельная, а набор. Кейс. Лежит все надежно. Закрывается все надежно. Ну, конечно, нужно аккуратно. Если вы будете постоянно открывать, закрывать, то когда-то он у вас здесь все-таки сломается. Здесь все у нас хорошо. Хоть сколько открывайте и закрывайте, здесь навряд ли что-то у вас сломается. Здесь мы видим более жирный набор. Даже если вот сравнивать то здесь, конечно, набор гораздо жирнее. У нас уже есть сразу набор головок. У нас есть биты. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. У нас 20 разных бит. Но тоже у нас биты идут без отверстия. У нас тоже есть удлинитель. Хотя он и короче. И у нас есть сама отвертка с краповым механизмом. В этой отвертке есть тоже отсек. В этот отсек можно положить какие-то биты, для того, чтобы не брать весь набор с собой, а взять только вот эту небольшую отверточку и куда-то пойти что-то сделать. Это, в принципе, очень удобно. И вот тут у нас как раз начинают перекликаться наши отвертки. Здесь все это стационарно внутри кладется. И здесь теоретически какой-то небольшой такой наборчик можно положить внутрь, для того, чтобы не брать весь набор с собой. И та отвертка, ручка из пластика. Но здесь у нас полностью софт-тач покрытие. Здесь же у нас такое прорезиненная накладочка. Храповый механизм, переключатель металлический. Здесь у нас пластиковый. Но кто-то скажет, что, естественно, металлический лучше. Но вы не правы. Почему? Потому что это внешний вид. Внутри механизм и там идет у нас все равно металлический. По звучанию самого механизма Xiaomi. Более мягкий звук. Более звонкий такой звук. То есть у Xiaomi шестерни, звездочки более мелкие. Здесь они более крупные. На работу это никак влиять не будет. Это будет просто влиять на звук. Еще раз. Влияет на звук, на закручивание, откручивание, это никак не повлияет. Я довольно долгое время пользовался и той отверткой, и никаких сбоев с храповым механизмом у меня не было. Включаем закручивание, закручиваем. Включаем откручивание, откручиваем. Сбоев не было. И там есть фиксированное положение, где у нас храповый механизм блокируется. По размерам вы видите, что они у нас очень разные. Но вы должны понимать, что здесь у нас все находится внутри сразу. Здесь у нас идет все в наборе. Но вы эту отвертку можете взять с собой отдельно, положив туда то, что вам нужно. Теперь давайте посмотрим по взаимозаменяемости деталей.
Берем удлинитель от Xiaomi и вставляем в Craft-Tool. Все встало, никаких проблем нет. Люфт точно такой же, как и в Xiaomi. Ну, без люфта в храповых отвертках, в таких сборных отвертках, ну, это норма. Не нужно на это обращать внимание. Берем переходничок от Craft-Tool, вставляем в Xiaomi. Тот же люфтик у нас есть. Теперь переходим к битам. Берем биту от Xiaomi и пытаемся вставить вот в эту отвертку. И видим то, что у нас не хватает глубины. То есть сиомовская бита, она у нас тут, можно сказать, бесполезна. Она болтается. Также и с переходничком. Она у нас тоже не достает. Она у нас болтается. То есть сиомовские биты в Craft-Tool. А Craft-Tool — это, можно сказать, среднестатистический такой инструмент. Посадочное место у него абсолютно идентичное с подобными отвертками в 99 случаях. Только вот у Xiaomi и Viho идут такие вот интересные биты. То есть шестигранник-то у них здесь точно такой же. Но вот то, что бита двухсторонняя, вот эта как раз часть у нас и мешает. Берем биту от Craft-Tool, стандартная бита. И мы видим, что они у нас разные. Как же нам выкрутиться? Выкрутиться тут можно таким способом. Берем удлинитель от Xiaomi, вставляем в Craft-Tool, и все. У нас получается длинная отвертка. Бита держится хорошо. Теперь давайте посмотрим, если обратная ситуация. У нас есть бита от Craft-Tool, либо от какого-то другого производителя. Вот они все стандартные идут биты. Это вот Xiaomi и Viho сделали такие интересные двухсторонние биты. Вроде бы они двухсторонние, это удобно, но в каких-то случаях они неудобны. То есть, если мы вставляем эту биту в Craft-Tool удлинитель, либо сам Craft-Tool, у нас все торчит, все нормально, никаких проблем нет. Теперь пробуем вставить ее в удлинитель от Xiaomi, и она у нас внутрь проваливается. Но в целом работать можно, то есть никаких проблем нет. Открутить, закрутить вы все равно сможете. Вставляем сюда. Тоже она у нас провалилась внутрь. Тоже работать можно. Ну, какой-то большой проблемы в этом нет. Как можно выкрутиться? Берете удлинитель. Ну, допустим, у вас нету этого инструмента. Берете такой наборчик. В таком наборчике 100% есть удлинитель. Вставляете. И в него уже вставляете биту. И откручиваете, закручиваете. Можно ставить это все через удлинитель. Тогда у вас получится длинная отвертка. И где-то можете в труднодоступном месте что-то открутить, закрутить. То есть, в принципе, есть небольшие моменты по битам, нестыковки. Но если, так скажем, разобраться, то можно выкрутиться из данной ситуации. И никаких проблем у вас не будет. По качеству бит, на мой взгляд, биты у Xiaomi из металла более твердого. То есть, его хватит на долгое время. Но с другой стороны, и вот в этом наборе биты тоже довольно крепкие. То есть, если взять, допустим, по пятибалльной системе твердость бит, на мой взгляд, эти у нас на 4, эти у нас где-то на 3-3,5. Но есть лучше, чем вот эти биты. Но и существуют биты, которые в разы хуже, чем вот эти биты. Для дома, для семьи и того набора по битам, по металлу бит хватит за глаза. По количеству бит. Если здесь у нас есть головки, здесь их нет. Но это тоже поправимо. Покупаете вот такой набор. Вставляете и откручиваете, закручиваете. Также можно сюда. Здесь уже длина биты нам не важна, потому что здесь посадочное место очень длинное. И оно у нас подходит как и для
xiaomi отвертки, так и для любой другой отвертки. Фиксируется у нас тут все хорошо. Такой набор в районе 250 рублей. Кто-то скажет, что ну вот, я покупал отвертку, чтобы у нее все было в ручке, а тут еще нужно что-то дополнительно покупать. Но не нравится это, покупайте это. Цена у них примерно одинаковая. Если вы все-таки хотите, чтобы у вас и отвертка была Xiaomi, как, допустим, ваш смартфон, то вы должны понимать, что у вас есть отвертка, у вас есть удлинитель, который уже в ней не находится. Какая проблема докупить и положить в комплект вот такой набор. Тем более, если взять вот этот вот кейс, то здесь разрезать и можно куда-то все-таки, наверное, приспособить вот этот набор. Может быть, как-то россыпью туда его засунуть, и у вас будет все находиться в одной коробочке. И, в принципе, вы с помощью покупки такого набора получаете точно такой же набор, как и здесь. Подведем итог затянувшегося видео. Какой набор бы выбрал я, если бы мне понадобилась отвертка реверсивная с храповым механизмом? Как вы видите, я купил и этот набор, и этот набор. Почему? Этот набор у меня будет жить в загородном доме, потому что там много места, можно его куда-то в подсобном помещении положить. И по территории перемещаться с кейсом никаких проблем нет. Что-то открутить, закрутить очень удобно. Этот набор-отвертка я приобрел для квартиры, для дома. Почему? Потому что набор, в принципе, довольно такой жирненький, много в нем есть. И в квартире эта отвертка будет занимать меньше места, чем вот этот набор. Возвращаясь к тому, что если мне понадобится какой-то набор головок, то я приобрел вот этот вот набор. И он у меня будет жить вместе с этой отверткой. Как вы видите, здесь все это у нас занимает гораздо меньше места, чем вот этот вот наборчик. Здесь у нас вот сколько места занимает, ну а здесь вот совсем мало. Можно даже не хранить в этой коробочке, а просто положить какой-то в пакетик и куда-то в ящичек положить, и оно у нас есть, пить не просит. А если что-то нужно, можно достать, выбрать то, что нам надо, и уже открутить, закрутить. Очень удобно. Поэтому, хоть мы и сравниваем эти два набора, но в целом они хоть и одинаковые в чем-то, но у них есть и различия. Потому что здесь у нас кейса нет сразу в комплекте, и мы его ни за какие деньги не получим. Здесь же у нас кейс есть, но помимо того, что у нас есть кейс, мы можем взять саму отвертку, открутить заднюю крышечку, положить туда то, что нам надо, и уже идти с этим набором, так скажем, который у нас внутри в ручке, к соседям, к родственникам, что-то откручивать, закручивать, и нам уже весь кейс брать не надо. Поэтому здесь более, так скажем, стационарно и удобно все сделано. Плюс можно использовать по отдельности. Здесь же более компактно, ну и круто, это бренд Xiaomi. Но, опять же, все-таки докупить для него что-то вам придется, если вы хотите расширить функционал данной отвертки. Либо, допустим, докупить какой-то, может быть, такой наборчик. Но в целом и та отвертка какого-то отторжения не вызывает. Не по цене. Как я уже сказал, что чуть больше 1000 эти наборы стоят. И в целом по работе они не какие-то фуфельные дешевые китайские. Они чувствуются, что это все-таки инструмент из хорошего металла, удобные. И прекрасно можно ими что-то открутить, закрутить, не мучаясь. К покупке рекомендую и тот набор. Единственное, вы должны понять, что вам нужно определиться все-таки, что вы хотите. Либо удобно пользоваться, удобно хранить, либо все-таки габариты. Если вам нужно, чтобы не занимало это все много места, то, наверное, все-таки Xiaomi. Если удобство пользования и кейс, то, конечно, Крафтул, либо его клоны.